хорошо функционирует, это тоже динамичность в проекте, это разнообразие муниципалитетов. Если все муниципалитеты знают, знают друг друга до вступления в эту сеть, если муниципалитеты имеют абсолютно те же проблемы и, скажем так, находятся на, на том же уровне развития, тем менее, дина, меньше динамики в этой сети. чем больше разнообразности, тем больше разных решений, других решений. И даже те, которые, может быть, не всегда практичны, когда так, расстояния такие большие. И, и, и здесь мы тоже узнали, что расстояние в до самого дальнего до на Одесской области и самого дальнего на э, здесь, в Миколаевской области, 700 800 километров. Это тоже довольно большие расстояния, но э, это тоже новые знакомства, э, которые дают э, позитивный вклад для для этих сетей. И то, что отмечают тоже норвежские муниципалитеты, что именно было у нас самым главным, чтобы это была инициатива снизу. Муниципалитеты сами и те, которые вовлечены в эти услуги, они сами имеют очень большой опыт, но большие знания о том, как эти услуги могут дальше развиваться. И этот именно э, снизу вверх э, э, метод работы э, тоже отмечается позитивно. И то, что когда мы работаем над индикаторами, то и наш проект э, сначала был обращен на наше, э, наше министерство, то от нашей ассоциации э, было э, сказано, что... Это не должно быть, скажем так, сверху сказанным или э, э, приказанным, или э, э, стандарты не э, должны быть э, определяться э, сверху. Стандарты должны определяться в самих э, муниципалитетах, и это их желание, которое должно двигать э, э, 70% что сети дают улучшение. И то, в, одной что, стране, мы, в одном регионе, проблемы и психология э, людей различные. И находить э, именно какие же меры и какие шаги будут правильными э, в этом в одном э, конкретном муниципалитете. Это, конечно, задача своего этого муниципалитета. И то, что эти сети двигают к тому, чтобы найти большим числом участников. И сети эффективности тоже является местом, где сохранить накопление опыта, это сохранение опыта, и это уже является тоже развитием нового и через эти сети есть возможность учиться от ошибок как своих ошибок так да, и ошибок э, других своих коллег и эти тоже сети что может быть э, не часто используется в Норвегии, является тоже пробуждает инстинкт э, инстинкт конкуренции эм, и э, в этом э, также как и вы сейчас, даже в конце этих э, заседаний э, развиваются планы улучшения эффективности в каждом муниципалитете. Норвежские муниципалитеты пишут, э, э, сами пишут, делают описание э, своей услуги, как это функционирует в данном муниципалитете, делают анализ, так как э, э, вы тоже проделали э, в течение э, этих месяцев работы и э, предлагают э, своему совету, своим депутатам планы улучшения, которые принимаются в муниципалитетах. И эти планы э, улучшения это, э, имеют фокус на взаимосвязь между тем, что мы видим, как проблему сегодня, что мы желаем достичь, и какие меры или шаги мы должны предпринять, чтобы достичь наших желания, достичь изменения. И я бы совсем коротко хотела остановиться на э, проекте. Польша Эва будет дальше говорить именно практически о, о планах, особенно в сфере жилищно-коммунального комплекса. Но мы имеем данные оценки нашего проекта, независимых, независимых исследователей. Как этот проект был оцен... оценен участниками Польши? И на ответ, где? И в этом проекте участвовало в Польше 600 муниципалитетов, и в конце было более чем 2000 участников, индивидуальных участников из муниципалитета в этом проекте. Мы с норвежской стороны мы только можем позавидовать хорошие организации проекта в Польше, которые смогли э, столько, такой, такие большие сети, столько много участников э, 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 вовлечь и, э, и и работать над этим проектом. Повлияло ли участие в этом проекте на ваши знания и на навыки? И вы видите, что? Здесь наверху 0 это не повлияло, это самое меньшее, и 5 очень повлияло. И вы видите, что, я думаю, что участники и организаторы этого проекта в Польше, где балла 4 получила больше, чем половину всех участников. Это очень большие показатели. Следующий, пожалуйста, на вопрос, Насколько ли практичны были э, полученные знания и навыки в этом проекте, то на баллу 4 ответила э, больше, чем, чем э, 44%. Э, и на очень практичные почти, почти третья часть. Это тоже очень э, большие показатели. Следующий, пожалуйста, внес ли проект э, улучшения э, в организации работы вашего муниципалитета, где негативно ответило только, э, только 17-18% участников? И следующий, пожалуйста, именно в какой сфере э, были эти э, улучшения муниципалитета, И это на организации предоставления услуг и также на менеджменте э, 50 процентов и 36 процентов в организации э, организации работы. И именно в какой сфере произошли э, эти улучшения и это показывает, что то есть э, в качестве э, услуг, где мы видим, что что 40, то есть это на си, синей краской, то есть это 4 баллы, и это фиолетовые, это очень большие улучшения. И мы видим, что это касается как качества услуг, так и эффективности менеджмента услуг который является самым большим показателем э, улучшения эффективности и конечно как мы говорим что э, что в каждом из э, стране или в каждом муниципалитете имеется вся, своя психология и даже для одних и тех же проблем э, э, или проблем то, что мы видим, могут быть совсем разные причины. То есть это значит, что если у нас разные причины, значит нам надо тоже найти э, совсем другие методы или другие меры, как, э, как их э, устранить эти, эти причины. И, э, например, э, если мы говорим о повышении эффективности в любой норвежской организации, например, нашей организации, если бы вы вошли в этот офис и увидели этих спящих людей, тогда, конечно, э, там заходят Камилла и я, и мы обсуждаем, как же, какую же сеть, какие же меры в этой организации, э, методологии мы могли бы принять. И тогда, конечно, нам надо найти найти причину этой ситуации, или или это может быть радиация, или это может быть какой то какой -то, какой -то, какой то совсем совсем, совсем другая еще раз причина, но в Норвегии это было просто починить машину и и это, как показывают эти же сети эффективности, то есть эти, эти меры, которые нам надо найти в нашем э, муниципалитете, они не всегда стоят больших денег. Надо найти эту правильную причину и правильную э, меру, которая должна быть предпринята, чтобы все-таки разбудить тех, которые э, еще э, спят. И я также надеюсь, что вы нашли именно в ваших планах улучшения эффективности, вы нашли те причины, которые, которые могли бы устраниться, может быть, небольшими мерами, но эффективными. Спасибо.